Всем привет, ребят, с вами Туз. И сегодня мы начинаем новое прохождение игры Кхалат. Именно Кхалат, или я не знаю, это К перевернуто назад. Ну, пусть будет Кхалат. Собственно, это... этот инди-хоррор сделан по трагедии на перевале Дятлова. 1-2 февраля, ну вы знаете, наверное, все слышали. Привет, смерть там при загадочных обстоятельствах. И сегодня мы будем это расследовать. Ну давайте начнем сразу, чтобы не томить. Место, где вы нашли записку, будет отмечено на карте. Ага, значит мы будем бродить здесь. Ладно, мы будем бродить на горе, видимо, на той, где случилось все это самое. Дерьмо, короче. Ну, вы поняли. Ладно. Окей. Окей. Экран. 36 years ago, Russia, the northern Ural Mountains, a group of nine students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the seventh day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kolat Siakal. It was their last stop. 3 weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next three bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, 2 months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last four skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche, or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow. Вот, собственно, вот такая печальная история. Ну что ж поделать. Акт первый. О, мы приехали, ребята, наш поезда РЖД. Все такое. Мы находимся где? Ладно, пойдемте. Так, бегать можем, приседать можем. Что еще можем? Приближать можем. Фокус отходит, когда мы приближаем. Зачем приближать, если не фокусируется на дальних предметах? Ладно. Так, мы где-то... Где это мы? Прыгать мы не можем, поэтому зря я сюда забежал. Зимушка наша российская, ребята. Так, ладно, я понял, сюда. Да. Почему никого нету тут в этой деревне? Прям сколько домов. Тут перевал. Ну-ка, давайте посмотрим на наш. О, знакомый всем знак. С утра всегда там нахожусь. Так, ладно, пойдем. Так, как светло тут. Просто пойдем. Возвращаемся, музыка как-то тонковато играла слишком. Отличная идея, мы пойдем без припасов просто в лес, ладно. Ну, я согласен, в принципе. Так. Ладно. Куда я вообще иду? Кто-нибудь, люди живые вообще здесь есть? Сколько домов, они что там все сидят? Чуваки.
Это... Ладно, там что-то не видно. Ветер очень сильный. Сейчас буря какая-то начнется снежная. Никаких припасов даже с собой не взяли. Оружие какое-нибудь минимальное. Вообще, куда я иду? Направо, налево. Так, ну давайте будем всегда лево придерживаться. Окей. Печальную музыку мы будем ходить по лесу. Пока не помрем от голода. Так, ладно, мы на железнодорожную дорогу. Дорожную дорогу. Тут поезда стоят. Почему эти поезда стоят? Ладно. Духовом примерз вообще почти. Нам, по правде, как графика прям хорошая, реально красиво выглядит все это прям пейзажи. И вообще. Я сейчас буду ходить, проводить, вход найти. Надо. Ага, вот сюда. У-у, полегче. Животные тут у нас. Олени всякие. Халатные. Я как понял, мы идем на эту гору. Халат этот там. Халат, да. Название для горы. И нас тут сейчас сожрет какой-нибудь медведь по дороге. Что на горы без снаряжения. Мы, надеюсь, мы хоть перед походом закинулись пару серий выжить любой ценой с Bear Grylls, чтобы понять, как выживать здесь. Так, тут зловещий пароход с соснами есть. Нужно пойти куда-то в лес или пойти налево. Ну, я хочу в зловещий проход, потому что он зловещий. Ну, хоть, наверное, что-то интересное произойдет. Тут шататься без проблем. Неинтересно это, ребят. Это реально очень... Ты идешь ко мне? О, ребят, это что, шаги? Опа, смотрите, следы, ребят. Голожопых этих чуваков. Быть бегали. Что такое? У меня все темнее. Я иду к тебе, чувак. Не помирай, я сейчас приду. У меня тут есть шоколадка, наверное. Ё-моё, зря я сюда зашел, ребят. Сейчас какой-нибудь слендер вылезет на меня. Так, приготовимся бежать. Ладно, мы в пещеру заходим. Надеюсь, там снега не будет. Отлично. Чё вся черно-белая стала? Так, ладно, это зловеще. Чё, реально черно-белая все, мне это немного напрягает. Блять, куда мы провалились? Так, ладно. Ну-ка, его руки нас сносит куда-то. Ну, в конце я увидел вспышку. А! Ребята, это горящий свет. Это история одного из этих. Боль рвущей тела на части. Я чувствовал, что она вырывает мою душу. Ребята, это история. Я как понял. Через какое-то время я стал никем, ничем. Свет погас, и исчез бесконечно. Бескрайняя темноте. Это история, ребята, одного из этих. Конец встретил с радостью. Это история одного из этих. Где чуваков, который босиком бежал. Куда идти? Убейте меня, ребят! Серьезно? Ладно, идем вперед. Тихо. Вот там что-то звучит. Колокольчик. Куда-куда? Это где чё? Чё это такое? Ухоженное. Ладно. Ребят, после 20 минут скитания что-то произошло наконец-то. У меня потемнело все. Ладно, я иду дальше. Давайте просто бежать прямо, может мы добежим какой-нибудь стены или... Все, вообще все белеет и ничего не вижу. Меня кто-то преследует и колокольчик. К нему бежать. Ладно. Что это со мной случилось? А, это я выбил. Нет. Возможно, мне нужно просто встать на месте. И умереть. Я вообще не понимаю, тут опять все побелело. Опять потемнело. Меня что-то так лихорадит-то. Может такое текстуры выходит? О, все, ребят, мы умираем. Я не хочу умирать. Все. Кстати, такой. Да. Умереть нормально можешь или нет? Ну давай уже. Сколько там подходить? Ладно, идем прямо. Просто бежим прямо. Не знаю, я куда-то иду, у меня темнеет с колокольчиком. Блин. Да ты что такое вообще происходит? Это баг какой-то, что ли? Наконец-то, ребят, я тут уже минут 10 скитаюсь, наверное, нашел палатку. Слава богу. Как-то долго ходил. О, это видимо, палатка та, из которой мы вылезли, чуваки. Что это там такое? Ну? Давай залазь, дари меня, чувак, да. Я прям за тобой.
Сейчас мы что-то вблизи, ребят. Это тот чувак, который нас напугает, и мы бежим босиком. А не, мы карту нашли. Ну-ка, давай посмотрим. Ох ты, нас расплющило, вот как от меня. Компас прям крутится во все стороны. Внимательно изучайте окружение, чтобы использовать карту и компас с толком. Видимо, мы сейчас будем плутать по лесу с картой и компасом. О боже мой, я не хочу этого, это будет очень долго, я просто хреново по карте буду ориентироваться, это я точно знаю. Ну ладно, давай посмотрим. Нагрузка. Акт 2. Это такой короткий был акт. Вы когда-нибудь пытались остаться человеком, который когда другие убеждают вас, что вы всего лишь пациент, объект, который они могут подчинить своей воле? Когда вам говорят, что вы чудовище, которое заслуживает наказания, а вы не можете вспомнить, в чем ваша жизнь, когда они забирают ваших близких, оставляя гнить в темноте. Проблема в том, что в их темноте вы никогда не будете в одиночку. Видимо, тут кто-то с этими с горящими лаптями бежал, потому что прям. Опа, смотрите, красная башня. Это что такое? Мы куда-то попали в Nexus, что ли, с Heroes of Storm. Смотрите, прям кто-то лапти свои на костре нагрел, по углям много ходил и пошел прям. Они исчезают! Черт! Так, что такое информация? Бег левый, shift это, ага, по глубокому снегу утомителя. Уверенность скорость вращения соответствует с окружающими условиями, чтобы не перегрузить свой организм. Перед отправкой в дальний путь отдохните в лагере и выберите безопасный маршрут. Вы можете фокусироваться на любом предмете, чтобы лучше его рассмотреть. Освещая себе путь фонариком, становитесь заметнее. Ага, значит, нас кто-то будет ловить. Внимательно изучайте место, чтобы выбрать наилучший путь. Для этого используйте карту М и компас С. Труднодоступные ущелья могут привести к интересным местам или помочь сократить путь, чтобы получить к ним доступ. Чтобы получить к ним доступ, иногда нужно пробираться под низкими препятствиями или спрыгнуть с них. Ага, понятно. Тут журнал есть у нас. Это что? Тоже ничего не понятно. Отчеты. Статьи. Ни хрена нет. Так, ладно, давайте компас возьмем. Ух ты, левитирующий компас, ну ладно. Так, тут это у нас еще карты. Я, значит, вот это, да? Возле домика туда снова. А куда мне идти? Опустить карту, закрыть карту. А, вот это я. То есть мне нужно... Куда? Куда мне нужно? Я вот сюда пойду. Ладно, пока нам неизвестно, куда мне нужно. Блин, на неудобную карту. Я вот хочу на этой сфокусироваться. Что это такое? Ладно, ничего не известно. Так, ладно, пойдем, давайте. Пойдем уж. Так, тут были лапти горящие. Они не исчезли все. Куда они исчезли? Куда они вели вообще? Так, о, лаганул. Пролагало что-то серьезно прям, ребят. Смотрите, портал в ад. Крах. Что такое шевелится, что-то? Что такое? Кто газету читает? Я не почитал ее на нитер. Нет. Это что, ад капает? О, свечка. Пролагало прям. Февраль 27-го. И я выехал сразу, как только услышал происшествие. Я был в том районе. Поэтому мне сообщили в институт, что дело передали нам. Приехал в Вижал 19 февраля. За пару дней до спасательного отряда института. В ожидании отряда расспросил местные, известны ли что-нибудь о происшествии. Один из них сказал, что у него в районе поисковых охотников. Охотничий домик. И поэтому он очень хорошо знает место. Я решил взять его с собой в качестве проводника. Когда спасательный отряд наконец приехал, я объяснил роль института в этой операции и предупредил, чтобы они обо всех наших находках и наблюдениях сообщили в первую очередь мне. Расставив приоритеты, мы проверили оборудование и отправились в путь. Только 26 февраля мы обнаружили палатку, которая, похоже, поставили студенты. Беглый осмотр показал, что люди, которые были в палатках, прорезали ее боковую стенку и по какой-то причине спешно сбежали через отверстие. Цепочка следов в снегу уходила в лесу в полутора километров от стоянки. Но след оборвался через 500 метров, и нам пришлось внимательно искать все окрестности. То, что здесь произошло, нельзя назвать чем-то заурядным. Из-за окружающей нас атмосферы у всех по коже бегали мурашки. Я был уверен, что случившееся не было обычным несчастным случаем. У меня было чувство, что мы имеем дело с чем-то сверхъестественным. Ну, в принципе, эта записка у нас написана текстом, печатана. Тут так все мелко, блин, запинаюсь.
Так, ладно, уёб, ты что, какая херня происходит? Мы в космос улетаем, нас инопланетяне пытаются похитить. Мать твою. Что ж. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, убегай отсюда, слушай. Ой, чуть-чуть. Мать твою, что это нахер? Воу-воу-воу-воу. А, это что было? Что чуваки убегают, ну-ка стоять. Куда, сука, разбежались все куда-то. Ну-ка, стой ты, я иду за тобой. Сука, какой-то карлик бежит. Догоняем, догоняем, ребята. Ну-ка, стой, падла. Стрелять буду нахрен, как компасом. Сука, они все разбегаются. Блять, за одним надо успеть. Короче, как я понял, он бежит по этому пути. То есть, так, я слежу за тобой. А, он карту не достает, то есть, нужно за ним бежать. Ну-ка, стой, падла. Сучка убежал куда-то. Все, он пропал. Наверное, там ничего интересного нету, потому что там метеорит упал. А, пойдем, давайте туда сходим. Блять, застрять мне еще не хватало. Ладно, идем. Значит, они разбежались по всем сторонам. Ты отстань ты карту. Я, вот, четыре камня. Один сюда, другой сюда, другой сюда, сюда и сюда. Что такое? Фонарик я не буду включать. Еще не заметит тут. Не знаю, инопланетяне какие-то прилетели и скинули нам четырех чуваков, пятерых. Разбежались в сторону. Тут, наверное, тепло сейчас. Да, тут... Ладно, метеорит. Так, давайте пойдем, смотрите. У нас есть вариант, отсюда мы с костра пришли. Давайте вот сюда вот пойдем, в пещеру. Здесь. Можно метку поставить? Это получается... получается юго-восток. То есть... Как тут определяется-то? Это норд, север, юг. Подождите, разберусь в компасе. То есть там юг. Там юг, да? Нам туда вот. Угу. Понятно. Валим за первым сначала, посмотрим, куда он придет. Это глубокий снег, тут утомительно бегать или нет? Ладно. В ущелье я иду, потому что там ущелье все-таки. Не хочу на открытой местности, вдруг кто за мной погонится, и тут просто дал срачек обосрусь. Боже мой, ветер-то как по ушам дает прям так. Это пещера? Ну там что-то происходит, что-то горит. Вулкан еще горит. Ха, знаете, этот камень на лицо похож прям. Весело. Или я просто больной, но воображение. Там что-то светится, или мне кажется. Это фокусировка, она только хуже делает. Я как увеличиваю что-то, оно у меня расплывается вдалеке. Он не фокусируется на конце, он там. Все хреново видно. Он там, по-моему, что-то горит. Я иду правильно. Меня на карте видно, нет? Нет, меня на карте не видно, но это... Что-то бутылка катается. А, так это не ущелье. Получается, я обошел ущелье. Значит, я здесь вот. Где-то здесь. По прямому у меня должна быть пещера. Ладно, посмотрим. Я, наверное, пока отдыхал, поставлю, вдруг что-то случится, как забежать. Я выбрал тебя. Ты отличаешься от других, как я. Но ты сходишь с ума, друг мой. Ты медленно погружаешься в бездну, и никто не может протянуть тебе руку помощи. Ты... На дне тебя жду только я. Не, я скатываться на дно не хочу. Там это... мы уже реально рехнулись у нас в башке. Голос разговаривает, собственно. Ну, хоть от этой неочереди одиночества не помрем. Мне уже язык заплетается морозом. О, атмосфера реально тут. Так, подождите. Куда я вообще пришел? Я что, сюда пришел? Я не пойму. Вроде бы я здесь, но тут должна пещера какая-то под корой идти. Я вообще куда-то пришел. Я вот шел правильно. Вот юго-восток. Правильно? Правильно. Ой, подождите, юг ты-то. Вот твою ж мать. Ладно, куда я пришел? Стоп. Я вообще вот сюда, получается, пришел. Вот здесь, тут должна быть развилка какая-то. Мать твою, я перепутал с тобой, боже мой. Ладно, я иду куда-то, главное. Темнеет что-то все. Фонарь включи. Ладно, давайте сейчас какое-нибудь приметное что-нибудь найдем и определимся, где мы уже. Ну, мы шли правильно, тут уж голод говорит. Что-то... Надо и свет включить, что-то не хочу никак увлекать. Чувак вылезет еще. Собственно, вот какие-то два камня здесь. Проход. Палка. Тотемы, ребят. Так, смотрите. А, тут что, развилка, да?
Блин, ни хрена не видно, если честно. Она придется включить. Не хочу никого привлекать. Вот уже что-то шуршит. Не надо мне тут. Я ухожу. А, я вижу какую-то большую местность. Там прям туман какой-то, или это метель. Что за херня? Ой, это ты чувак. Один из красных чуваков. Что с тобой? А, это один из этих чуваков. Вон он бежит, вон он. Туман. Это опасно. Я не хочу проверять. Дом или камень? Кажется, камень. Что происходит? Музыка нагнетает, ребят. Где я вообще? Нахожусь. По-моему, я вот здесь вот. Тут лес нарисован. Но тут нет леса. Нет, это лес. Давайте сюда пойдем. Смотрите, тут два входа. Что он такое? Ладно. Давайте пойдем сюда. Вот пещера, да? Это пещера? Нет, это какое-то ущелье. Ущелье у нас. Вот ущелье, ребят. Или не ущелье. Где я вообще? Куда я ушел? Порол все, ну, как всегда. О, ребят, я нашел какую-то пещеру. О, отлично. Вот здесь мы остановимся. Ребят, на этом я закончу первую серию, потому что уже долго, относительно длинное видео не очень будет. Ребят, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. И всем до встречи, всем пока.